Общение с вами самое интересное во всей моей интернет-деятельности. Вот читаю ваши комментарии. Многие относятся к выступлению Валентины Маленковой. Знаете, что я хочу сказать о религии? Религия, вот шаг в религию говорит о незрелости сознания, да? И мы это видим. То есть в религию люди ударяются от незрелости сознания, от отчаяния. И там они порой застревают на всю жизнь, и сознание, оно не становится зрелым. Да? И вот Валентина Маленкова, бывшая православная монахиня, нам об этом рассказывает постоянно. Так что в неблагополучных обществах процветает религия. В неблагополучных обществах, там, где человек средства, там, где все пущено на самотек, где человек не защищен, его не уважают, там процветают религии, культы разные, потому что человек ищет что? Какую-то надежду, да, замену, чувство опоры он ищет, да. И, конечно, ситуация вот только усугубляется. Мы живем в психотравмированном обществе, в психически нездоровом обществе и в дегуманизированном обществе. Я говорил об этом, и я скажу, что вот сейчас нужно преодолевать последствия дегуманизации. А они, это, конечно, прошлое, да, прошлое, драматическое, трагическое даже. И из поколения в поколение, что люди наследуют психотравмы, наследуют негативные ментальные программы, ложные убеждения, комплексы жертвы. И мы жертвы жертв, да, это уже для многих ясно становится. Поэтому все проблемы, вот эти конфликты, когда там кто-то конфликтует, я вижу, что это конфликты негативных ментальных программ. Люди не проработали свои психотравмы и остались на этом дегуманизированном уровне. Поэтому психотравмированном уровне. Людям нужна реабилитация. Вместо реабилитации, вместо психотерапии, вместо любви, вместо пространства любви, которого нет. Да, отдельные люди формируют его, конечно. Умные, мудрые, аватары, просто вот такие люди невероятные, да, формируют пространство любви. Это огромный труд, огромнейший труд. А так-то это же пространство очень такое маленькое, локальное, да. Люди нуждаются в любви, в исцелении нуждаются. Им дали новую наживку, новую обманку, новую ловушку, капиталистические отношения, да, общество потребления. И они туда ринулись, и опять психотравмы. Корпорации доводят до госпитализации людей, да. Это желание впечатлять других, соответствовать уровню, статусу и все прочее. Опять это борьба бесконечная за выживание. Люди бесконечно борются за выживание. Вместо того, чтобы лечиться. Надо лечиться. Поэтому что тут скажешь? Мы имеем то, что имеем. Негативные ментальные программы постоянно себя обнаруживают. Это и в употреблении алкоголя сказывается, да, наркотиков, табака, в оценочной зависимости, в игровой зависимости,
В невротизации, люди невротики. Вот хорошо сказано было, невротики голосуют за психопатов. Вот суть нашего общества. Больные голосуют за больных, мазохисты голосуют за садистов. Ну вот мы так и живем. И, к сожалению, ничего не поменяется. Поэтому, когда вы ждете справедливости, чего-то еще там, да, не будет этого. Никакой справедливости не будет. Будет так, как есть. Пока, еще раз повторюсь, пока общество не пройдет свою психотерапию, пока вот просто людям не дадут спокойно жить, вот, хотя бы временно, ну вот на время надо дать людям успокоиться, пожить в свое удовольствие, научиться наслаждаться жизнью и так далее. Но такой даже цели нет, понимаете. Есть цель использовать, эксплуатировать людей. Все, как животных. Сделать их придатками экономической системы. К сожалению, нет целостной картины, нет понимания, как сделать людей счастливыми, как обустроить, как вот такого ума, который бы охватил все сферы деятельности и как бы всем было бы хорошо в обществе. Вот таких даже попыток не делается, к сожалению. Да? Поэтому что? Вот люди заняты личными стратегиями выживания, им плевать на других. И вот сейчас мы поговорим об этом. И отвечая на ваши вопросы. Так. Татьяна пишет. Насчет страха в жизни с монстрами. Знакомая есть у нее дочь в роли любовницы богатого мужика. Он ее использует для грязных вещей. Когда ему плохо, к ней идет, водку жрет, бьет ее. Когда хорошо, он с детьми, женой, друзьями. И вот много раз она собиралась уйти от него. Рассказывала, какой он плохой, а спустя время рассказывала, какой хороший, как подарки дарит. А ведь это жуткие страдания от такой роли. Даже когда рядом его нет, тошно ведь от мысли, что так использует. Но вот таким людям трудно помочь. У них 7 пятниц на неделе, и они сами не знают, чего хотят. А станешь помогать и попадешь в передрягу типа треугольника Карпмана. Правильно, правильно. Не надо никому помогать, а не надо. Если вас о помощи не просят, не надо помогать. Значит, ну вот, вот эта женщина, она себя не уважает просто и все. Она женщина со сбитым прицелом, да, вот. Поэтому она не может семью создать, вступить в гармоничный брак, гармоничные отношения, да, с мужчиной, воспитывать детей в духе любви, заботы, внимания и так далее. Вот, так что вот она такой ролью удовлетворяется. Но в конце концов, вот, может быть, она осознает, что о чем это говорит, о низкой самооценке, да, о роли жертвы, вот, мазохистка тоже, да, комплекс жертвы, роль жертвы, отсутствие чувства собственного достоинства, самоуважения, да, она и не требует ничего большего, поэтому ей никто и не даст ничего большего. Поймите, с нами обращаются так, как мы того заслуживаем. И всегда вот главное чувство, это чувство собственного достоинства. Вот уважайте себя, да, и отстаивайте свои интересы. Если вы не отстаиваете интересы, ну что, вас будут использовать просто. Вот так, как эту женщину, да. Все, но трансформация возможна, для этого надо работать с психологами, психотерапевтами. Вот у нее есть деньги, видимо, подарки получает от богатого любовника, вот пусть она
обращается к психологу и прорабатывает все это, все эти свои негативные ментальные программы, ложные убеждения, паноптикум чувств, да, и становится счастливой, здоровой личностью, строит здоровые отношения, вот, счастливой женой, матерью и так далее, полноценным членом общества. Дальше. Про гормоны стресса, да, гормоны стресса подавляют иммунитет, правильно, что может спровоцировать кучу болезней, онкологию. А умирать в болях, агонии, зная, что денег нет на лекарства, глупо. Ну, конечно. Стресс, вот у человека есть 3 врага. Это голод, холод и стресс. Вот, поэтому питание должно быть правильное, сбалансированное, очень хорошее, да, чтобы вы получали все оттуда, чтобы... Вот, потом в тепле ножки держите. Вот я, когда у меня ножки замерзают, я покашливаю. Вот. Поэтому надо в тепле ножки держать, да. Тепло должно быть, не простывать, не простужаться. И стресс. Вот, ну, периодически стресс, допустим, он может быть таким волшебным пинком для нас, да, выйти из зоны комфорта. Но если стресс постоянный, то это, конечно, угнетает и психику, и иммунную систему, и нервную систему, и вы просто будете болеть бесконечно, и да. Потом и все эти заболевания психосоматические, которые очень трудно лечить, очень трудно. Дальше. Так. Татьяна пишет: думаю, что стремление приобретать может иметь много разных причин, вне зависимости от условий, в которых человек живет. Это и голод, нищета, и удовлетворение заниженной самооценки, и приятные эмоции от покупки, и предметы для саморазвития. Есть, конечно, варианты с удовлетворением гордыни, соревновательные моменты, требования определенного стиля. Ну, накопительство, приобретательство, шопоголизм, ну что в этом? Ну это невротическое чувство, поймите, это невротическое чувство вот безопасности, когда человек начинает накапливать, да. Вот все, посмотрите, декларации политиков, да, посмотрите, у них квартиры, куча квартир, дома, земельные участки там и так далее, и так далее. На счетах деньги. Они невротики и психопаты. Здоровому человеку не нужно 5 квартир. Понимаете, достаточно одной квартиры. И даже вообще не нужна в собственности квартира. Вот сейчас такое движение есть, да, чтобы уходить из жизни с нулем на счете. Вот. Пожить в свое удовольствие. Вот я знаю людей, ну, уже пожилых, очень старых, да, вот миллионеров. Но они всю жизнь работают, пашут, да, ничего не видели, никуда не ездили. К концу жизни они становятся миллионерами. Но я сейчас про западных говорю, пенсионеров, да. Вот, у нас-то не сильно наживешь, да, за жизнь. Вот, и что? Уже ничего не хочется. Деньги есть, а на что их тратить, куда? Уже ничего не надо, жизнь-то прожита. Вот невротическое чувство, поэтому живите сейчас, живите здесь и сейчас, наслаждайтесь жизнью, наслаждайтесь моментами. Голод и нищета, ну, конечно, когда голод и нищета, понятно, что тут будешь откладывать и
Но у нас же нет голода и нищеты сейчас. Да. Вот. Да, заниженная ну так вот, низкая самооценка. Приятные эмоции, но для этого не надо копить деньги-то, правильно? Для приятных эмоций. Ну, что это за приятные эмоции? Конечно, там понятно, что в процессе жизни у нас мы работаем, мы получаем зарплату, но порой что-то остается, можно отложить. Действительно там отложить, но куда-то же эти деньги надо инвестировать, лучше в себя и инвестировать в свое самообразование, например, да, пойти на курсы какие-то, там, иностранных языков, еще какие-то, чему-то научиться, новым умениям и навыкам, для того, чтобы раскрыть свой потенциал. Потом ведь мы же блокируем потенциал счастья. Вот мы копим, да, мы сохраняем, мы консервируем эти деньги, мы блокируем потенциал счастья вместо того, чтобы способствовать его развитию, этого потенциала счастья. Да, из-за страхов наших, даже наши страхи, они и блокируют это все. Вот. Поэтому что? Опять же, поехать в путешествие куда-нибудь, да, вот увидеть пирамиды Хеопса те же. Вот самая моя, наверное, поездка такая, ну, трудно сравнивать и не нужно, конечно, но вот я вспоминаю чаще всего, что Египет. Вот я там был в Каире, в Гизе, в музее древностей, да, вот это маска Тутанхамона, все вот, его саркофаг из золота, маска золотая, трон Тутанхамона. Как это все здорово, как это впечатляет вот эти древние цивилизации, да. А пирамиды, вот моя мечта вернуться туда и сесть с чашкой чая. И вот так медленно пить чай, как-нибудь в шезлонге, и смотреть на пирамиды. Это что такое? Вот это облучение бесконечностью, да. Ты смотришь на это все, ты такой маленький на фоне этих пирамид, и ты думаешь, боже мой, а зачем я пришел в этот мир? Вот ты себе какой вопрос задаешь, а в чем смысл моей жизни, цель моего существования? И я там не думал о том, что надо скопить деньги. Понимаете, такой мысли даже о деньгах мне не пришло. Слишком мелко. Я не мог найти ответа. Но это точно не скопить деньги было. Это стать соразмерным вечности, соразмерным Хеопсу тому же, этим пирамидам. Оставить след. Вот оставить след в истории, вот самое, пожалуй, лучше. А как оставить след можно? Ну, создав нечто небывалое. Создав или общество, построив, или страну, или там еще что-то. Да. Ну, кто так мыслит? Вот, понимаете, надо путешествовать обязательно. И смотреть другие страны. Из путешествия вы уже не вернетесь прежним. Вот это обязательно трансформироваться. Наша цель трансформация, метаморфоза. Вот, поэтому, ну, не вызывают у меня уважения люди, которые вот такие скопидомы, да, накопители, не вызывают. Вкладывать в себя, инвестировать в себя, в раскрытие своего потенциала. Вот наша цель. А что получится, мы не знаем. Мы не знаем. Это вот время покажет. Требования определенного стиля. Боже мой, какой стиль? Да свой стиль должен быть у человека. Какой определенный стиль? Зачем вообще кому-то подражать? Это последнее дело. Дальше. Так.
Ника пишет: Максим, спасибо, мой вечерний собеседник. Когда мрачновато на душе, вы всегда в помощь. Вопрос такой вам: как бороться с грустью, откуда она берется вдруг к вечеру? Недостаток гормонов счастья, вроде все нормально, нет особых проблем, но накатывает грусть. Ну что такое грусть? Грусть — это кашель души нашей, я бы так сказал. Вот когда она, ну что, простуженная душа, а надо позаботиться о душе просто, подумать об ее интересах и все. Чем она живет, да, чем она дышит, в каких она условиях пребывает, окружили ли мы ее любовью, заботой, вниманием, кормим ли мы ее сбалансированно и так далее. То есть что? Жизнь души нашей, вот когда она трудится, наша душа, ей не грустно, не скучно. Есть тяжкая на свете мука, змея сердец, ей имя скука. Но для того, чтобы не сказать, ну возьмите книгу интересную, почитайте, и все, вы унесетесь в такие дали. Да? Придумайте себе занятия, начните рисовать, хотя бы карандашом на бумаге. И так далее. Начните письма писать, начните мне писать письма о себе. Вот я говорю, присылайте мне ваши письма, вот вечером сидите, о чем-то думаете, и вот напишите мне письмо, расскажите, я вам отвечу обязательно. Вот. Найдите себе занятия, любимые, найдите себе дело. В конце концов, прогуляйтесь. В конце концов, посмотрите фильм интересный, или сами начните фильмы снимать, пишите сценарии. Можно ведь сценарии продавать, все можно продавать, да. Вот придумайте интересное дело для себя, и вам никогда не будет скучно, когда вы увлечетесь чем-то. Все, никакой грусти не будет, никакой. Вот я не грущу. Я утром просыпаюсь, у меня время вообще быстро пролетает, незаметно. Вот. Жизнь летит, просто летит на такой огромной скорости, сверхсветовой. И не грустно никогда. И будьте благодарными за все. Вот день прошел, будьте благодарными. Благодарность — это для души, это очень, это шоколадка для души. Да? Вот, имейте в виду. Дальше. Светлана. Наш спонсор Светлана пишет: Максим, насчет отдавать мы приобретаем, пожалуйста, поподробнее. Эта тема меня сильно касается. Дала по доброте деньги в долг 3 года назад. Жду и нет. Не говорит и не дает. Очень хороший вопрос. Многоплановый. Давайте с того начнем, что мы приходим в этот мир для чего? Чтобы учиться. Вы дали в долг, вам не вернули. Ну о чем это должно, чему это должно вас научить? Потому что не надо давать в долг. Не надо доверять людям, слепо доверять не надо. Поймите, когда это первое, да, не надо доверять людям. Вот наше доверие, жалость нам дорого стоит. Это позиция жертвы, оказывается, да, это позиция мазохистская. Люди ведь уже придумали, что они нас обманут. Поймите, мы живем в мире тотального обмана. И обман на каждом шагу. Вот сейчас вы вот этому должны научиться. Что обман на каждом шагу тотален. Мы не знаем, мы не ищем истину сами, мы не любим правду, мы лжем себе, и нам лгут. Вот когда вы даете в долг, поймите, что это, что в этом хорошего-то? Если человеку деньги нужны, ну пусть он идет в банк, в конце концов. Потом, ведь человек может не работать, он просто может брать долг и не отдавать. Таким образом, вы просто растлеваете людей. Вы растлеваете людей. И они будут жить обманом. Пока на свете существуют дураки, обманом жить нам стало быть с руки. Ну вот, вы должны научиться. Потом, конечно, у нас при коммунизме не формировали финансовую культуру.
Вот я знал выдающихся экономистов, вот я с ними общался, был там, да, на встречах с ними. Но у меня не было культуры экономической. И вот те их прогнозы, если бы я тогда к ним прислушался, то те деньги, которые я имел, они бы принесли мне еще больше денег, в несколько раз больше, во много раз больше денег. Но я не прислушивался. Поэтому вот деньги мои не принесли денег, они просто мне... Я их просто использовал, но они могли бы стать инвестицией очень такой успешной. Вот не было культуры. Не воспитывали в нас это. Поэтому воспитывайте, учитесь на своих ошибках, воспитывайте у себя финансовую культуру у своих детей. Вот, и не давайте в долг никому. Зачем в долг давать? Вот. Только второе, да. Ну вот вы дали в долг. Но вы ведь не последнее отдали, правильно? Значит, у вас были лишние деньги. Но вы отдали их. Давайте вернемся к реальности. В реальности это все хорошо, нам денег-то хватает. Правильно? Поэтому мы можем и что-то отдать и потерять. Когда вы отдаете без всякого письменного документа, без всякой расписки, ну, готовьтесь потерять эти деньги. Потому что людям верить, как опыт-то показывает, практика, что людям верить нельзя, это самое ужасное, что вот эта иллюзия, да, которую мы теряем, что якобы людям можно верить. Нет. И доверять. Нет. Вот климат доверия, вот доверие в обществе, вообще доверие, это самая ценная вещь, самая ценная. И, конечно, это доверять можно только очень, вот 1% вообще человечества, из человечества. Понимаете, сколько, как мало таких людей. Я знаю таких людей. Но основная эта масса, это же обмануть, нажиться, нагреться и так далее. Поэтому избавьтесь от иллюзий. Вот вы избавились от иллюзий сейчас, да? Вот и все. И больше не давайте в долг. Я же не учу вас деньги разбазаривать, правильно? Вы меня же правильно поймите. Нет, я же на вашей стороне. И наоборот, я здесь для того, чтобы вы были бы уверенными в себе, счастливыми, жили бы в реальности. И я же делюсь своим опытом жизненным, и не только своим. Да. Вот, поэтому, и чтобы вы были здравомыслящими людьми, да, жили в безопасности, защищенными были, поступали выгодным для себя образом, отстаивали свои интересы и так далее. Поэтому не давайте в долг. Раз. Второе. Если вы дали в долг, ну что же, ну, проститесь с этими деньгами. 2. Мы живем в реальности нам денег хватает. Да? И 3. Вот я рассказывал этот случай, я дал однажды деньги в долг на операцию и забыл про них. Я забыл. Так бывает. Вот почему я счастливый человек? Потому что у меня хорошее здоровье и плохая память. Вот. И что случилось? Дал деньги на операцию. Ладно. Прошло 10 лет. У меня трудности возникли. Бывает, когда ты играешь в Джуманджи, все ты получаешь по полной программе. Мой выбор был неосознаваемый. И вот я в эти трудности попал. И человек узнал о них. И он мне вернул в 3 раза больше. Есть идея отложенного добра, запомните это. Если вы где-то теряете, потом вы найдете обязательно. Если вы сделали что-то из добрых побуждений, вы получите старицей. Деньги к вам тем или иным способом вернутся. Ну и, наконец, вы узнали, что такое друг, если вы дали другу деньги, да? Что дружбы нет. Вы избавились от друга, избавились от проблем.
Так что живите подлинной жизнью, настоящей, и общайтесь с настоящими подлинными людьми. А так вот вы узнали, что к чему.